Всем привет! Хочу рассказать о своем незаменимом помощнике, который болтается у меня на ключах. Это Leatherman Squirt PS4. Данный мультитул не раз помогал мне. Он что-то перекусывал, подгибал, подпиливал, что-то отрезал, откручивал, вырезал. Незаменимый помощник, я считаю. Он аккуратно висит у меня на ключах. Видите, он уже достаточно такой поюзанный, поскольку износ на ключах высокий. Так, перейдем относительно функциям данного мультитула. Первое, что бросается в глаза, это кольцо. Кольцо, как на всех брелках, имеется. Следующий инструмент — это нож. Выбито у него, что это Leatherman. 100-месячная заточка у данного ножа. Далее напильник. Напильник трехсторонний. Это грубая насечка. Такая. Не очень. И на торце у него можно использовать как ножовку. Данным напильником я как-то раз подпилил мухобойку на автомобиле, поскольку кенгурятник цеплял немного капот, ну и тем более мухобойка выступает за капот. Ну, где находился кенгурятник, там я подпилил, четко подошел размер по ширине под кенгурятник. Я подпилил, и все четко встало на место. Далее ножницы. Достаточно удобные ножницы, такие небольшие, имеют такую пружинку. Очень хорошо она возвращает в исходное положение ножнички. Далее открывашка для бутылок и плоская отвертка. Много раз пригождалась мне данная открывашка. И последний инструмент снаружи — это маленькая отвертка. Ну, ее можно использовать как отвертку Phillips, поскольку она подходит. Вот. Ну и главный инструмент — это пассатижики. Данными пассатижиками я перекусывал достаточно много тонкой проволоки. Также ее этими же плоскогубчиками загинал. Хорошо справляется с поставленной задачей. Также имеются такие, как пружинки, что жутко удобно. Вот, видно, что он уже повидал свое. Данный мультитул болтается у меня на ключах около года. И у него все отлично работает. Ну, только внешний вид немножко подпортился. Вот. Все отпечатано, что это Leatherman, что это тул какой-то. Единственный минус данного мультитула, что он на заклепках. Имеется Leatherman Squirt ES4, вот там уже идет на заклепках. Вот. Со временем немножко люфтить стал. Но я аккуратненько пристучал молоточком, и все стало на свои места.
советую вам приобрести такой мультитул. Он не занимает много места, минимум веса. Его очень удобно носить на ключах. Он у меня висит вместе с Фениксом E05. О нем я расскажу попозже. И Victorinox Manager. О нем я тоже расскажу чуть позже. Все. Спасибо за просмотр. Увидимся. Пока.